Виктор Владимирович, а что делать в ситуации? Вот многие наши зрители задают такой вопрос. Кашлевое недержание. Особенно в ситуации, когда ОРЗ, грипп или вот ковид, человек часто кашляет, и сопровождается это очень частыми позывами к опорожнению мочевого пузыря. Ну вот буквально, что ночью даже невозможно нормально заснуть, и из-за кашля, из-за этих частых позывов они буквально изводят человека. Что можно предложить, чем можно помочь? И почему вообще такое происходит? Ну, начнем с того, во-первых, с чего это происходит, с чем это связано. Это связано с тем, что у нас кашлевой центр и дыхательный центр находятся практически в одном и том же месте, в продолговатом мозге. И поэтому, когда у нас наступает состояние затрудненного дыхания, першения, ощущение недостатка воздуха, это моментально происходит поступление сигнала в продолговатый мозг, и кашель начинается как рефлекс на освобождение бронхов, трахеи, легких от какой-то навязчивости, будем так говорить. И, соответственно, это сопровождается моментально недостатком кислорода, моментально недостатком воздуха, что напрямую связано с нашим старым так называемым мозгом, и недостаток воздуха сразу у нас вызывает состояние опорожнения мочевого пузыря. Поэтому для того, чтобы избегать этих вещей, есть некоторые приемы, начиная от гастрономических приемов и заканчивая рефлекторными. Но я не буду сегодня говорить о гастрономических приемах, а рефлекторным приемам, вот одним из самых таких экзотических, но очень хорошо помогающим, я считаю прием доктора Шефера, очень известного тибиолога, который привез эту методику из Тибета. Он обратил внимание, как шарпы или шерпы, которые вот помогают подниматься в высокогорье, как они себе восстанавливают дыхание. Эта методика называется отрицание оправдания или оправдание отрицания. На тибетском языке и на немецком языке я вам не буду это производить, а вот на русском языке это звучит следующим образом. В течение 5 секунд нужно, не дыша, в течение 5 секунд не дыша, после глубокого выдоха сказать несколько раз слово «нет». Нет, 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 нет. После этого восстановить дыхание. Восстановили дыхание, почувствовали, что вы дышите полноценно, опять вдохнули, опять резко выдохнули, и теперь оправдываем. Да, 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 да. Да? И опять восстанавливаем дыхание. К чему это приводит? Это приводит к тому, что наша диафрагма управляется нашей волей. Наш продолговатый мозг в этом смысле, в лучшем смысле этого слова, отодвигается на безусловном рефлексе, а мы естественным образом вызываем у себя вот это вот контролируемое состояние дыхания. Ровно так же, в зависимости от того, с каким результатом по сатурации вы выходите из вирусной или бактериальной какой-то легочно-бронхиальной инфекции, и если вы не находитесь на, будем говорить, на аппаратном дыхании, вы очень легко для себя можете делать вот эти вот моменты. Нет, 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 да, да, да. Да, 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 нет, нет, нет. В зависимости можете это делать вначале оправдывать себя, потом себя отрицать, или вначале делать отрицание, а потом делать оправдание. Это один из приемов. А какие методики еще дополнительно могут помочь? Ну, дополнительными приемами, дополнительными методиками мы с вами, уважаемые коллеги, очень подробно поделимся на нашем ближайшем авторском вебинаре. Регистрируйтесь, приходите, ссылочку найдете в описании под этим видео и в закрепленном комментарии. Там, на этом вебинаре, мы с вами очень подробно остановимся о специфике гиперактивности мочевого пузыря, недержания мочи, как раз таки вот при проблемах с дыханием, которые вызываются различными ОРЗ, ОРВИ, вирусными и бактериальными проблемами.